Яna's Fun Place. Кто-то еще это помнит? Возможно, мои подписчики из 2017-го хорошо помнят это. А для тех, кто понятия не имеет, что это, сейчас я расскажу. Да и для тех, кто помнит это, будет интересно узнать кое-что новое из моего рассказа, чего я раньше никогда не говорила. В далеком 2016-м я ни с того ни с сего стала придумывать каких-то персонажей. Кстати, вот они. Это я их недавно рисовала. Я начала рисовать их и придумывать им истории. К сожалению, все старые рисунки с ними не сохранились. А вы помните, что еще было в 2016-м? Вышел долгожданный трейлер игры Sister Location. Я такой человек, которому очень нравятся роботы, аниматроники и, в общем, робототехника. Поэтому, когда я впервые увидела этих аниматроников, то я была восхищена их видом. Они выглядели очень футуристично, как раз то, что я люблю, и необычно. Я очень вдохновилась аниматрониками из FNAF Sister Location, поэтому решила сначала нарисовать просто себя в виде такого аниматроника, а потом уже остальных всех своих персонажей. Позже я замечталась о своей собственной игре в стиле FNAF с моими персонажами и мной, в виде аниматроников в пиццерии под названием Яna's Fun Place. Веселое место Яны. Да, я вот такая странная сумасшедшая, что запихнула буквально себя в это все. Просто с самого детства я мечтала появиться в каком-нибудь мультике или игре и жила в каком-то своем придуманном мире. И вот я здесь. В 2017-м я стала рисовать много рисунков по FFP. Это мои друзья, я так сокращаем название проекта. Выкладывать их в свой инстаграм, выкладывать видео со спидпейнтами в YouTube и так далее. При этом саму игру я не начинала делать, так как не умела и не очень-то хотела тогда. На тот момент это были просто мои придуманные вселенные с персонажами. Одна вселенная с персонажами в их обычном состоянии, а другая в стиле FNAF, в виде аниматроников. А вот в начале 2017-го я познакомилась с одной из моих лучших интернет-подруг Машей в Ютубе. Она писала очень много милых комментариев под моими видео, особенно под видео, посвященным ЕФП. Ей очень понравилась вся эта задумка. Так как она занималась и занимается 3D-моделингом, она сделала мне подарок. Модель Яны, меня, для Cinema 4D. Мне было дико приятно, я была очень рада подарку. Потом мы стали активно общаться и подружились. Маша сказала, что хочет помогать мне с этим проектом, и придумала еще одного персонажа, который подошел ЕФП, Джули. Хотя сначала она была Мэри, и она выглядела вот так. Мы работали так. Я рисовала концепты персонажей в виде аниматроников, концепты карт и так далее, а она моделировала все это. Также я занималась озвучкой и написанием саундтреков. Еще я делала тизеры, различные рендеры и анимации. Мы работали не спеша, делали все довольно медленно, так как у нас еще были невысокие навыки в этом деле. Да и у нас обоих были другие дела помимо этого. Все персонажи уже были смоделированы, но тут Маша поняла, что их нужно улучшать и переделать. Мы очень много раз улучшали и переделывали модели, так как наши навыки росли, мы хотели лучшего. Мы не только улучшали внешний вид моделей, но улучшали их текстуру и материалы. Если честно, то мне нравились и старые модели, и я как бы была не против новых, но я все равно всячески пыталась отговорить Машу, чтобы она не переделывала модели, потому что я боялась, что она будет сильно перенагружать себя. Но она сама этого хотела, она брала и делала. И она имеет на это полное право, потому что проект как бы общий. Потом наступил период, когда у нас просто пропала мотивация. Мы вообще ничего не делали. И наших других дел стало намного больше. Мы были заняты другим. У нас просто были модели, персонажи и все. Я уже думала, что игры мы никогда не сделаем и что все кончено. Но прошло время, и наша мотивация вернулась. Мы решили возродить игровой проект. И наши навыки по сравнению с другими годами очень сильно поднялись. На данный момент мы опять-таки улучшаем персонажей и немного их изменяем. Также я полностью переделала концепты карт для игры. И 2 комнаты мы уже практически смоделировали. В нашей команде сейчас 5 человек. Маша, я и наши друзья Никита, Дима и Сабрина, которые тоже помогают нам с концептами, моделированием, портированием моделей. Сейчас нам больше помощников не надо. Если нам еще будут нужны люди, то мы скажем. Просто я видела, что были желающие помочь. Но в любом случае, нам потом будут нужны те, кто умеет программировать игры в Квиктиме. Но звать на помощь мы будем после того, как все будет смоделировано. И не стоило мне тогда так рано делать трейлер игры, которая даже не была готова. Просто почему-то я думала, что игру мы сделаем очень быстро. И сделала этот трейлер. Это было большой ошибкой. На самом деле, сейчас мы работаем куда быстрее, но при этом никуда не торопимся. Но все же активно продолжаем работать над проектом. Если честно, то Маша и я очень рады, что мы не сделали игру раньше, так как она была бы, не очень. К тому же, сама игра в стиле FNAF это второстепенная вещь, потому что она сделана по нашим оригинальным персонажам, которые к FNAF вообще никакого отношения не имеют. У них своя история, и живут они в совершенно другом мире. И вообще мы хотим как-то продвигать их, и мы мечтаем о том, чтобы когда-нибудь у нас был свой анимированный сериал с ними. Вообще, по нашей задумке, в нашей игре ресторан «Веселое место Яны» построен после выхода мультика с этими персонажами. В этом мультике мы также хотим показать персонажей Никиты, Димы и Сабрины. Так что вот. Кстати, наших персонажей зовут Джули, Розочка, я, Яна, Звездочка и
Джош. Несмотря на то, что Розочка, Джош и Звездочка, ну и я, были придуманы мной, то я не могу сказать, что они полностью принадлежат мне. Они также персонажи Маши, потому что она внесла немалый вклад в их историю, развитие и в их новый дизайн. Еще мне бы хотелось лично выразить благодарность Маше, Никите, Диме и Сабрине, которые работают вместе со мной над нашим общим проектом. Вы все очень талантливые, милые люди, и я вас не заслуживаю. Я точно не знаю судьбу всего этого, но я очень надеюсь, что игру мы все-таки сделаем. Просто время от времени мы придумываем что-то новое, чего бы нам хотелось добавить в игру. А так, персонажи у нас есть, истории с ними есть, персонажи в виде аниматроников у нас есть, рендеры и рисунки с ними есть. Мы, кстати, будем их публиковать время от времени. Также я собираюсь рассказать об этих персонажах подробнее, чтобы вас заинтересовать. И я знаю, что есть те, кому это интересно. А на этом у меня все. Всем пока.